Значит, сегодня на 11.30 было назначено судебное заседание очередное. Должны были допрашивать двух потерпевших. Но заседание затянулось. Нас адвокатов не пускали в зал судебного заседания. Туда подняли значит, 10 человек. 10 человек, двоих, двоих это те, которые были удалены из зала судебного заседания, их не было доставки, и 10 человек были. Значит, но мы до конца не знали, почему именно задержка такая, потому что нас не пускали даже к залу судебного заседания. Поэтому мы там на лестничной площадке находились. Значит, потом нас вызвал председательствующий судья и объявил, что заседание перенесено на 23 число в связи с тем, что вызвали скорую помощь и реально госпитализировали одного из обвиняемых. Это, ну, опять же, не сказали точно, по-моему, это Гульчук. Вот, его госпитализировали, у него там, по-моему, не дай бог, конечно, но подозрение на кровоизлияние внутреннее, поэтому или даже или, там, или язва открылась, или ну, что-то такое. Это достаточно серьезно, потому что его повезли ну, именно к больницу скорой. Он пришел бой. Вот пока, к сожалению, больше ничего я сказать не могу по этому поводу. Перенесли на 23 число. Когда буду все знать, причины, почему, на 11.30.